Мы рассматривали как раз э, руководство, но ну, пока здесь до конца говоря, не сформировано руководство, но больше я со своей командой ставил задачу, чтобы город Славянск вообще сделать независимым органом. Здесь достаточно много вокруг лесов, которые периодически надо чистить, есть санитарная э, вырубка, противопожарная вырубка, более того, весь молодняк нужно про, э, там, прочищать, вот необходимо создавать здесь пилетные заводы и с помощью того, что сегодня просто пропадает и гниет, обеспечивать Славянск, Красный Лиман, Святогорск и там, все прилегающие к этому месту районы совершенно другим видом топлива. Не и не будет полное независимость. Ну я надеюсь, что это можно в течение года сделать. Это небольшая проблема. Вот мы как раз работаем над этим сейчас красным лиманом с этой горем. Я думаю, что в рамках восстановительных работ и там, модернизации экономики нам как раз и нужно будет это сделать, чтобы мы не зависели. Мы этот год переживем. Я уверен, что переживем, найдем возможность обеспечить теплом жителей города. И естественно, конечно же, те системы, которые есть, они не энергоэффективные здесь. Половину тепла у нас выбрасывается в стране окружающей атмосферы. Это огромный-огромный ресурс. И если мы это все сохраним, то даже там полуторное увеличение стоимости газа не окажется на бюджет давления. Нам, наоборот, нужно снижать абсолютную величину, чтобы она относительно оставалась.